Время новостей на телеканале БТБ в студии Светлана Шевченко. МВФ одобрил выделение Украине миллиарда 390 миллионов долларов. Второй транш кредита по программе «Стендбай» был одобрен Советом директоров фонда единогласно. Об этом написал в своем микроблоге в Твиттер премьер-министр Украины Арсений Яценюк. После получения этих средств помощь по кредиту составит 4,5 миллиарда долларов. Всего МВФ планирует предоставить 16 миллиардов 670 миллионов для поддержки программы Кабмина, направленной на восстановление стабильности украинской экономики, возобновление экономического роста и защиту малообеспеченных групп населения. Кроме того, Совет директоров фонда решил объединить третий и четвертый транши, чтобы Киев смог получить их в текущем году без изменения общего объема программы. Мы ожидаем поступления денег от второго транша в размере полутора миллиардов долларов уже 3 сентября, и также мы ожидаем полмиллиарда от Мирового банка тоже в начале сентября. Что тоже я хотела бы отметить, мы с Международным валютным фондом договорились, что в связи с, с такими возможными очень узким форексным рынком к нам приедет сейчас специальная миссия Международного валютного фонда, с которой мы вместе наметили планы по тому, как мы будем действительно выстраивать правильную структуру валютного рынка Украины. Выделение очередного транша, во-первых, положительно повлияет на стабилизацию финансовой ситуации, во-вторых, будет позитивным сигналом, в том числе и для международных инвесторов. Будет очередным фактором стабилизации и подтверждением того, что Украина движется в сторону реформирования даже в военное время. Украинское правительство, Центральный банк понимают и, главное, реализуют четкий план действий, который был согласован с нашими партнерами от международных финансовых организаций. И уже к 3 сентября гривня укрепится на уровне 12,5-13 гривен за доллар. Об этом руководство Национального банка Украины договорилось на совещании с главами 40 крупнейших банков. Укрепление гривни должно быть достигнуто за счет продажи финучреждениями валюты на межбанковском рынке. Подробнее о сегодняшних договоренностях далее в сюжете. 12,5 гривен за доллар – не голубая мечта, а уже ближайшее будущее, уверяют в Национальном банке. И это не предел. Наша встреча была действительно очень конструктивной, и мы уже в ближайшие дни достигнем того уровня, который мы согласовали с банками. Да, на сегодняшний день уровень, к которому будет двигаться курс, это 12,5. После того, когда мы достигнем этого уровня, мы сможем с вами говорить о чем-то другом, да, поэтому для сегодняшнего дня перед нами стоит такая задача. Задача непростая, но выполнимая, говорят банкиры. Во-первых, НБУ со вторника вводит в действие постановление о уменьшении длинной валютной позиции с 5% до 1%. А это значит, что на межбанк начнет поступать валюта от финучреждений. Предложение вырастет и гривня укрепится. Банки нововведения поддерживают. Банки не имеют такого права формировать длинную позицию объемом, который раньше был возможен. Это означает сформированные объемы банков и банк вынужден каждый отдельно и все вместе выставить на продажу. Это утолит спрос, который может существовать сезонно, либо на основе тех или иных переживаний. Это решение имеет краткосрочное действие, однако в Нацбанке предпринимают и другие шаги. Жесткий мониторинг контрактов, по которым осуществляются сделки на межбанке, в частности их финансовой составляющей. Дополнительный контроль за теми контрактами, которые, по которым платится валюта. Необходимо понимать, за что реально платит клиент, за что реально покупает валюту банк на межбанковском рынке. Это является критическим импортом, это является выводом дивидендов. То есть какая природа? Мне кажется, это является ключевым моментом. Стабилизации курса помогло бы и спокойствие населения, ведь часто гривню лихорадит из-за эмоциональных всплесков. Более того, пропаганда страны-агрессора специально работает для того, чтобы посеять страх среди людей. Панику обещают пресекать быстро. Это паника, мы привыкли говорить, что это паника населения, но паника она есть у всех, у населения, у юридических, у физических лиц. Но все паникеры обычно теряют. Поэтому вот такие, может быть, несколько жесткие меры, они нужны для того, чтобы это как холодная вода как ушат холодной воды на паникюров. Таким же холодным душем для финансового рынка являются административные меры, которые сейчас Нацбанк вынужден применять. При этом приоритеты регулятора неизменны. Гибкий курс и рыночные методы работы. Я хочу уверить вас, что Национальный банк будет продолжать работать рыночными методами. И Национальный банк будет продолжать делать и вербальные, и денежные интервенции. Только мы хотим это все делать, построив правильный институт маркетмейкеров, построив рынок таким образом, чтобы мы могли нивелировать в будущем вообще подобные панические состояния, на которые наш рынок стал очень часто входить на очень незначительных объемах. Участники встречи уверены в той ситуации, в которой сейчас оказалась Украина, и банковский рынок, и все общество должны сплотиться вокруг одной единой задачи – победы на Востоке и стабилизации ситуации в стране. И в таких обстоятельствах не место паники и спекуляциям. Банкиры готовы выступить единым фронтом против всего, что дестабилизирует финансовый рынок Украины. Анна Каменева, Даниил Городецкий, БТБ. Украина выполнила все условия МВФ. Об этом на внеочередном заседании правительства сообщил премьер-министр Арсений Яценюк. По его словам, в условиях военной агрессии со стороны Российской Федерации наша страна терпит миллиардные убытки, поэтому финансовая помощь от международных доноров нам необходима, подчеркнул премьер. Кроме того, правительство обратится к президенту и парламенту с предложением отменить внеблоковый статус Украины. Соответствующий законопроект уже зарегистрирован в парламенте. Подробнее расскажет Юлия Михайлов. Надежду на положительное решение МВФ высказал во время внеочередного заседания Кабмина премьер-министр Арсений Яценюк. Таким образом, мир продемонстрирует поддержку Украине, подчеркнул глава правительства. Он также сообщил, что Япония предоставит 100 миллионов долларов макрофинансовой помощи Украине. От МВФ и Всемирного банка суммарно придет около 2 миллиардов долларов. Нам дуже важко и дуже складно. Украина в войне. Нам очень сложно. Страна в войне. То, что мы не получаем доходы из Донецка и Луганска, это уже сейчас мизер по сравнению с тем, какие миллиардные затраты мы несем на войну, которая развязана российским агрессором и российским государством. Поэтому для нас критически важно получить положительное решение МВФ. И мы для этого сделали все. И мы для этого сделали все. Отменить внеблоковый статус Украины и возобновить курс на членство в НАТО. Соответствующий законопроект правительство одобрило на своем заседании и теперь собирается незамедлительно внести его на рассмотрение парламента. По словам премьер-министра, в законопроекте также определено, что одна из главных целей Украины во внешней политике ⁇ это обретение членства в Европейском Союзе. Вступление нашей страны в какие-либо другие экономические, политические или военные союзы, кроме ЕС и НАТО, документ исключает. После принятия этого закона означает, что Украине будет заборонено. После принятия этого закона Украине будет запрещено членство как в таможенном, в евразийском, так и других различного рода так называемых союзах, которые по сути своей являются ничем иным, как Советским Союзом имени Российской Федерации. Обращаемся к президенту Украины определить этот закон как неотложный, как определено решением СНДО и к украинскому парламенту рассмотреть его незамедлительно. Не обошел кабинет министров вниманием и тему перевода студентов Донбасса в другие вузы Украины. Сейчас такие заявления написали более 8 тысяч студентов. Чтобы избежать лишней бюрократии и проволочек, правительство упростило для них все процедурные моменты. Фактически для того, чтобы перевестись, студенту достаточно написать заявление на имя руководителя высшего учебного заведения, в которое он хочет перевестись, и предоставить какой-либо документ, который удостоверяет личность. Это очень упрощенно процедура и после нее они фактически приравниваются в правах к другим студентам которые учатся в этих высших учебных заведениях. Такой порядок также позволит сохранить действующие ставки преподавателей на захваченных боевиками территориях. Ведь формально студенты будут числиться в Донецкой и Луганской областях, а после завершения то смогут вернуться в свои университеты. Юлия Михайлова, Александр Котельников, БТБ. Действия России в отношении Украины ⁇ это акт агрессии. Во время заседания Комиссии Украина-НАТО в брюссельской штаб-квартире союзники единогласно выразили протест вторжению Кремля в Украину. Об этом сообщили в пресс-службе миссии Украины при Альянсе. Особое возмущение НАТО вызвало то, что военная агрессия была осуществлена Россией после встречи президента Украины Петра Порошенко с российским лидером Владимиром Путиным в Минске. Члены НАТО решительно призвали Кремль вывести войска с территории Украины, прекратить поддержку террористов, вернуться в рамки международного права и предпринять конкретные шаги политического решения ситуации. По каждому направлению будет создан трастовый фонд, из которого будет вестись финансовая программа финансирование программ модернизации украинской армии. Тем временем Андеркс Фог Расмусен заявил, что Украина может со временем стать членом альянса, если этого захочет. Силы АТО в районе Новозовска были обстреляны из установок залпового огня «Град». Во время взрывов снарядов выделялось неизвестное вещество, которое вызывало слезоточивость, сообщают в СНБО. Также, по их информации, сегодня снаряды летали и в районе сел Золотое и Горское Луганской области. Активные столкновения велись под Новосветловкой, и Хрящеватым, Донецком, Иловайском, Марьинкой, Старобешево и Еленовкой Донецкой области. Боевики продолжают обстреливать Дебальцево из минометов, установленных на автомобилях. Кроме того, продолжается контрнаступление террористов в юго-восточной части Донецкой области. Украинских военных боевики не выпустили из Иловайска. Анонсированный президентом России гуманитарный коридор для выхода силовиков создан не был, сообщил спикер СНБО Андрей Лысенко. И заявил, Украина не собирается переходить государственную границу с Россией и претендовать на земли соседнего государства, даже если они когда-то входили в ее состав. Мы не агрессоры, мы защищаем свою землю, подчеркнул Лысенко. И как раньше сообщал на своей странице в Facebook командир батальона Донбасс Семен Семенченко, украинские военные отбили танковую атаку и взяли в плен 12 террористов в Иловайске, а также захватили два КАМАЗа боевиков с боеприпасами. В Донецке в результате обстрела загорелась привокзальная площадь. Сообщают в горсовете, в Киевском районе из-за взрывов пылали торговые павильоны. Один из снарядов попал в троллейбус. Пострадавших нет. На месте работают бригады ГОСЧС. Глава МИД Франции Лоран Фабиус заявил, что у правительства Франции есть доказательства вторжения в Украину российских войск. Об этом сообщается на сайте телеканала «Франц-24». Министр призвал страны ЕС к жесткой позиции по отношению к России. По словам главы французского МИД, Евросоюз готов ужесточить санкции против России, если она не прекратит военную интервенцию. Правительство Германии ждет объяснения от Москвы относительно сообщений о неоднократных нарушениях украинских границ, которые свидетельствуют о военной интервенции. Об этом заявил официальный представитель правительства ФРГ Штефан Зайберт. По его словам, косвенные свидетельства присутствия россиян и использования российских вооружений в Украине уже были и раньше. Сейчас основания для таких утверждений стали более весомыми. Такое развитие событий является очень серьезным и ничем не оправданным, подчеркнул представитель немецкого правительства. Также Зайберт подтвердил предыдущее заявление Меркель о намерении обсудить новые санкции против России на экстренном саммите ЕС, который состоится 30 августа. Учитывая ситуацию в Украине, давление на Россию нужно продолжать. С таким заявлением выступил президент Еврокомиссии Жозе Мануэль Борозу. Москва должна прекратить поддержку сепаратистов оружием и боевиками. По словам президента Еврокомиссии, ситуация в Украине влияет на Европу. И то, что происходит на восточных рубежах страны, вызывает серьезную обеспокоенность мирового сообщества. Цель Евросоюза урегулировать кризис, основываясь на принципах территориальной целостности, суверенитета и независимости Украины. Украина считает цену за газ в 385 долларов за тысячу кубометров дискриминационной. Об этом заявил министр энергетики и угольной промышленности Украины Юрий Продан. Такую сумму «Газпром» установил, отталкиваясь от цифры в 485 долларов минус 100 за счет отмены пошлины. В связи с этим Украина разочарована отсутствием конструктивного подхода российской стороны. И вместо этого предлагает рассчитывать цену ресурса, исходя из уровня цен, сложившихся в европейских хабах, минус за траты на транспортировку от границ федерации в страны ЕС. Я напомню, что сегодня министр энергетики Российской Федерации Александр Новак заявил, что Москва предлагает установить цену 385,5 долларов за тысячу кубометров, не дожидаясь решения стокгольмского арбитража. Соединенные Штаты Америки готовы поставлять уголь украинским теплоэлектростанциям. Об этом говорили на встрече министра энергетики и угольной промышленности Украины Юрий Продан и заместитель секретаря США по вопросам торговли Мэтью Мюррей. Как отметил Мюррей, на сегодня есть предложение от американских компаний по поставке в Украину угля необходимых марок. Из-за военных действий на востоке Украины на украинских тест наблюдается острый дефицит угля марки А, который используется на половине станций страны. Все для фронта, все для победы. Санитарную эвакуационную машину получили в подарок бойцы сводной бригады морской пехоты вооруженных сил Украины. Ее приобрели за свои средства сотрудники научного центра превентивной токсикологии имени Льва Имановича Медведя. Особенность боевой машины в том, что в ней одновременно можно оказывать помощь шести бойцам, и более того, хирург может оперировать солдат прямо на поле боя. Машина уже отправилась спасать жизни солдат в зону АТО. Когда солдат чувствует, что рядом с ним есть врач, он смело идет в бой. Он уверен в том, что ему спасут жизнь. А когда врача нет, уже начинается, видимо, судебный страх. Поэтому вот выбивает из строя медицинскую технику для того, чтобы даже нельзя было ее эвакуировать. И вот эта техника броненная, конечно, это большая помощь для того, чтобы вывести именно солдата с поля боя под пулем. Первая леди страны посетила Славянск. Марина Порошенко проинспектировала школу и детскую больницу, которые отстраиваются при ее поддержке. В конце июля руководство школы обратилось к жене президента за помощью. Она откликнулась на просьбу, и в школу были поставлены все необходимые строительные материалы для внутренних и наружных работ. Ремонт делали представители инженерных войск Министерства инфраструктуры Украины, а Министерство образования и науки поставило в школу более 400 учебников, художественную литературу книги для внеклассного чтения. Супруга президента подарила школе символический подарок – малый герб Украины. Марина Порошенко посетила также городскую детскую больницу и ознакомилась с ходом восстановительных работ. В медучреждении обслуживают около 40 тысяч детей города и близлежащих населенных пунктов. Я уверен, что к осени, ну похолоданию. Мы будем иметь и крышу, мы будем иметь окна, двери. У нас просто другого выхода нет. В тот момент, когда наши герои гибнут на фронтах, то здесь у нас. Мы должны как на фронте. Мы все сделаем для того, чтобы наши дети лечились в нормальных условиях. Это наше будущее, дети, наше будущее, и это будущее должно быть здоровым, защищенным, счастливым. Поэтому очень важно сегодня здесь делать все, что от нас зависит, не быть равнодушными, не оставаться в стороне. Не залишатись осторонь. Президент Украины Петр Порошенко внес на рассмотрение Верховной Рады как неотложный законопроект о социальной защите лиц, которые награждены орденом героев Небесной сотни. Документ предполагает для награжденных выплату ежегодно денежной помощи, право на льготный проезд, пенсионные выплаты, обеспечение топливом, лекарствами, санаторно-курортным лечением и предоставление скидки на коммунальные услуги. Предполагается, что закон вступит в силу на следующий день после опубликования. К этому часу это вся информация. Спасибо, что вы с нами. До встречи на Бтб.